Здесь у нас установлена щитовая. Это сердце нашего дома. Щитовая, которая отвечает за всю электрику. Здесь у нас установлены блоки питания для наших светодиодных лент. Также установлены датчики различного типа. Лучший вариант делать щитовую, чем блоки прятать за потолком. В любое время заказчик самостоятельно может заменить блок питания, не вызывая потолочника либо электрика.